На окраине города, где вместо небоскребов по-прежнему возвышались старые кирпичные дома и пахло свежим хлебом из маленьких булочных, жила Анна. Она была самой обычной женщиной, бухгалтер на полставки в небольшой фирме, мать двоих детей, хозяйка однокомнатной квартиры, вечно загруженная заботами. Ее руки знали, как месить тесто для пирогов и гладить школьные рубашки, но никак не ассоциировались с оружием или адреналином. Ее соседи привыкли видеть ее в скромных платьях, с авоськой овощей или книгой в руках, и если бы кто-то сказал, что Анна однажды станет центром внимания на элитном стрелковом турнире, ему бы никто не поверил. История началась случайно. В один дождливый вечер Анна возвращалась с работы и заметила рекламный плакат на автобусной остановке «Закрытый турнир по стрельбе». Лучшие из лучших, только для избранных. Под плакатом изображение золотого пистолета и слоган «Пули дороже слов». Анна усмехнулась и хотела пройти мимо, но взгляд зацепился за маленькую строчку внизу «Открытый отбор для всех желающих». Что-то щелкнуло в ее душе. Она вспомнила отца, строгого, но доброго человека, который когда-то служил в армии и по вечерам учил ее стрелять из старой пневматики в дачном саду. Тогда Анна была подростком, и эти тренировки казались игрой, но именно там она впервые почувствовала, что меткость – это не сила руки, а спокойствие сердца. На следующий день она все же решила записаться. Дефис. Турнир проходил в частном стрелковом клубе за городом. Огромные ворота, охрана, блеск дорогих машин на парковке. Среди участников – известные бизнесмены, звезды шоу-бизнеса, наследники миллиардных состояний. Их костюмы стоили дороже, чем вся одежда Анны за последние 10 лет. Когда она вошла в зал, где проводился отборочный раунд, на нее сразу посыпались насмешки. «Смотрите, бабушка с авоськой пришла», — хмыкнул один из молодых игроков, поправляя свои брендовые очки. Она, наверное, перепутала турнир с ярмаркой, поддержал другой, размахивая золотым брелоком на ключах от «Ламборгини». Анна промолчала. Она чувствовала, как щеки горят, но взгляд оставался твердым. «Вы уверены, что хотите участвовать?» – спросил судья, не скрывая удивления. «Здесь серьезные люди». «Уверена», – ответила она спокойно. Дефис. Первый раунд оказался простым, 10 выстрелов по мишени на средней дистанции. Миллиардеры и их отпрыски стреляли с показной легкостью, сопровождая каждое попадание комментариями и громким смехом. Кто-то фотографировался, кто-то выкладывал видео в прямой эфир, заранее празднуя победу. Когда подошла очередь Анны, зал притих, но не от уважения, а от ожидания очередного повода для смеха. Она встала у линии, подняла пистолет. В голове тишина. Она вспомнила отцовские слова: «Не смотри на цель, смотри сквозь нее. Пусть дыхание станет твоим союзником». Первый выстрел в десятку. В зале повисла короткая пауза. Второй выстрел, снова десятка. Смех начал стихать. К третьему выстрелу шепот замени насмешки. К четвертому, многие уже вытянули шеи, чтобы рассмотреть ее мишень. Все 10 выстрелов Анна сделала без промаха. Идеальный результат. Судья поднял глаза и едва заметно улыбнулся. Результат – 100 из 100. Зал взорвался разноголосицей. «Этого не может быть!» – воскликнул один из бизнесменов. «Потасовка». «Да она случайно попала», – пробормотал другой. «Повезло, и все». Но Анна молча положила пистолет на стол и вернулась на свое место. Дефис. Второй раунд был сложнее, движущиеся мишени. Здесь уверенность богачей пошатнулась. Пули ложились мимо, попадания были неровными. Камеры фиксировали каждый промах, и чем больше они старались выглядеть хладнокровными, тем более комично смотрелись. Анна вышла снова. На этот раз движения были чуть медленнее, дыхание ровнее. Пули уходили точно в центр даже на бегущих мишенях. Она снова показала результат выше всех. «Невероятно», – пробормотал кто-то из зрителей. Среди миллиардеров и их наследников начали появляться сомнения. Они привыкли считать себя непобедимыми, ведь деньги открывали все двери. Но здесь, на стрельбище, миллионы не могли купить меткость. Дефис. Финал. Самая сложная дисциплина, комбинированная серия из 10 выстрелов, движущиеся, скрывающиеся и внезапно появляющиеся мишени.
Это был настоящий экзамен даже для профессионалов. Зрители собрались плотной толпой, телевидение вело трансляцию, а ведущий с пафосом объявлял участников. Один за другим миллиардеры выходили на линию. Кто-то показывал средний результат, кто-то откровенно проваливался. Они начинали злиться, бросать недовольные взгляды, обвинять оружие или организаторов. Когда настала очередь Анны, в воздухе витало напряжение. Все ждали, что вот сейчас ее удача закончится. Она подняла пистолет. Первый выстрел – попадание. Второй – центр. Третий – снова точный. Она двигалась спокойно, как будто время замедлилось. Каждое нажатие на спуск было не актом силы, а актом доверия к себе. 10 выстрелов, 10 попаданий. Зал замер. Ведущий потерял дар речи. Судьи переглянулись. Результат абсолютный, наконец произнес главный судья, победитель Анна. Дефис. Тишина длилась всего секунду, а потом раздался шквал аплодисментов. Даже те, кто насмехался вначале, не смогли удержаться. На глазах у всего зала простая женщина обошла тех, кто привык считать себя вершиной общества. Миллиардеры стояли в стороне, пораженные и растерянные. Их лица были красными от стыда. Они привыкли мерить силу количеством денег, машин и особняков. Но здесь, на этом маленьком стрельбище, все это не имело значения. Анна подняла глаза и впервые позволила себе улыбнуться. «Иногда», — сказала она тихо, но ее слова услышали все, меткость рождается не из богатства, а из сердца. Дефис. История Анны быстро разлетелась по городу. Репортажи показывали ее лицо, журналисты писали статьи с заголовками «Домохозяйка победила миллиардеров», «Скромная бухгалтер из окраины показала класс». Многие женщины начали приходить в тот же клуб, вдохновленные ее примером. Мужчины, которые смеялись над ней, теперь уважительно кивали при встрече. А Анна возвращалась домой, готовила детям ужин и продолжала жить своей привычной жизнью. Она не искала славы, не хотела богатства. Для нее главным было то, что она доказала, не другим, а самой себе, простая женщина способна на невозможное. Дефис. Но история на этом не закончилась. Через неделю Анне позвонил человек с глубоким голосом. «Вы не знаете меня, но я был в числе зрителей того турнира. Мое имя – Павел Громов. Я владею несколькими стрелковыми клубами по стране. Я хочу, чтобы вы стали нашим тренером». Анна сначала рассмеялась. «Вы шутите. Я бухгалтер. У меня дети». «Именно поэтому», — ответил Громов, — «потому что вы не профессионал, а человек с настоящим сердцем. Люди будут верить вам». Она долго думала. Ночами перебирала в голове воспоминания, отцовские уроки, недавние взгляды богачей, восторженные глаза зрителей. И поняла, иногда жизнь открывает двери, о которых ты даже не мечтал. Она согласилась. Дефис. Через несколько месяцев Анна уже стояла на стрельбище в другом городе, объясняя новичкам, что меткость – это не только про руки, но и про душу. Ее уважали, к ней тянулись, ее слова слушали. Она по-прежнему оставалась той же женщиной, скромной, заботливой, любящей мать. Но теперь в ее глазах горел особый огонь. И каждый раз, когда кто-то пытался посмеяться над новичками, она напоминала историю о том турнире. О том, как миллиардеры остались без слов перед простотой и силой настоящего мастерства. Дефис. И в конце концов все поняли, деньги могут купить оружие, клуб, даже турнир. Но они никогда не купят руку, что стреляет с любовью и сердцем, полным спокойствия. А имя Анны осталось в памяти как символ того, что простая женщина способна затмить самую громкую роскошь.